Всем привет. Наконец дошли руки записать пояснение к той подушке. Вот, а то был комментарий, типа, что тут такого, стандартной процедуры. Вопросов нет, процедура стандартная, процедура достаточно простая в теории. Вот, но только разница была в том, что там я стоял, можно сказать, грубо говоря, на стоянке далеко от базы. И первый раз именно на этой телеге менял подушку. Вот. И плюс еще разница в том, что у меня было 20 тонн груза. А с двадцаткой менять данные вещи мало приятного. Тем более не было ни плашек, ни мячиков. Приходилось ехать в город, чтобы только проточил мне эту резьбу. Да, сейчас опять могут налететь и написать, что мог бы напильником сточить, об асфальт мог бы сточить, там гайку навернуть, прогнать. Да, умников много, но плашка есть плашка. Лучше плашкой ни один напильник не проточит. Так что, как там говорил, пускай маленькая, но все-таки победа. Ничего, он до сих пор ездит. Вот. Всем здравия, всем добра.